Записываю видео на протяжении 1 минуты без слов паразитов, протяжных цоканье, Короче, была сегодня на Валбересе, заказывала себе книгу, которую услышала у блогера, не миллионника по подписчикам, а миллионершу по бюджету финансовому. Она делится книгами, которые прочитала, где ее сознание поменялось в другую сторону, когда она начала в один день себе ставить задачи, которые раньше она не могла выполнить даже неделю. Сегодня она пришла, я очень хочу начать читать ее. Это бестселлер книга, я делюсь с вами, потому что сейчас многозадачность — это популярность в наше время, когда ты хочешь успеть все, но ничего не успеваешь. Допустим, в моей жизни это случается так. У меня очень большая многозадачность, и порой я просто зашиваюсь. Мне нужны ресурсы, мне нужно понимание, как правильно распределить свое личное время, не выгореть на работе, не прогореть в своих знаниях и к желанию познавать эти знания. Поэтому я хочу, чтобы вы тоже об этом знали. Книга эта будет называться «Как привести дела в порядок». Дэвид Аллен. Скриньте, сохраняйте, пожалуйста.